Почему они пришли к Богу? Они не пары, у нас обычно двое. Может быть, пока, но пока. Нет. Церковь, добрый день. Я хочу вас приветствовать и э, рассказать пару слов о мне. Меня зовут Дэн, Денис, и ровно шесть лет назад я был очень веселый компанейский парень, который был... Ну, Сейчас <laughs> который был душой компании, который всегда знал, что сказать, который был абсолютно эгоистичен, абсолютно безответственен, который, э, честно говоря, не очень любил других и у которого были очень плохие отношения с мамой. И еще я совершенно не знал, куда я иду. То есть я просто жил всего одним днем, веселился, и я проблем не знал. То есть я просто ну, Проблем не знал или, или не знал, что у меня, что у меня есть проблема. Шесть лет назад, без одной недели, я поехал со своим одним другом на одну конференцию. К этому другу постучались в общаге, мы были студентами, к этому другу постучались в его комнату в общаге христиане, студенты, волонтеры нашего движения Кемпус и пригласили его сначала на английские клубы. А потом и на конференцию он попросил меня поехать с ним за компанию. Я поехал и я просто был в шоке. Потому что там было 300 студентов христиан из Украины, которые жили христианской жизнью. И это было огромное свидетельство для меня. И я просто увидел, что, что так можно вообще жить, что христиане это не бабушки в косынках только. Да, что это еще и молодые люди, которые живут славой Божьей. И, но я был очень упрямым. Я был очень упрямым, я противился Слову Божьему, я противился Богу, я был очень гордым. И никто не мог меня ни в чем перелюбить, потому что на языке я тоже был острый. Да, и, но мне нравилось с ними, я чувствовал другую атмосферу с ними, я чувствовал Божье присутствие с ними. И я все же остался в этом движении. Я бы ни в коем случае бы не пошел бы в церковь. Я был очень атеистически настроен в то время своей жизни. Но студенческое движение это не церковь, я себя, так свою атеистическую совесть, я так приглушил и общался с ними, я был рядом с ними. И они, э, они, свидетельствовали, они свидетельствовали мне о Боге постоянно, инициативно. Буквально каждый раз, когда я, я с ними общался, они задавали мне вопросы, они узнавали мои нужды, они советовали мне. Они показывали мне Бога, и я просто, ну, я бежал от этого, я пытался скрыться от, от этих разговоров, но через два месяца, э, через их слова, через их действия, через, через их жизнь, Бог меня все-таки догнал, догнал, и, и я догнал тоже, что надо делать. И я понял, что я, я не могу всю жизнь бежать от Бога, который меня любит. Я очень старался не думать о том, что Бог меня любит. Но мне постоянно об этом говорили. И я сдался, я сдался Богу, и теперь я спасенный, теперь я э, изменяюсь, во славу Богу, Его силой. И теперь я также в этом движении студенческом хочу и несу сла, э, Слово Божье и как-то пытается изменять вообще на, нашу страну через студентов. С помощью Бога. Бога. Спасибо. Я колись чула таку ідею, що е, людині повинно всім разів почути Іванія, щоб воно достукалося до його Я е, Не знаю, скільки разів mm -hmm. Бог стукав моє серце, скільки це було чи сим, може набагато більше. Але е, ну, справа в тому, що я виросла в сім'ї, де була віруюча мама, віруюча бабуся, і я з дитинства була привчена ходити до церкви на зідання. Це не була православна церква. Але е навіть незважаючи на те, що там було дуже багато слова про Бога, це слово не торкалося в моєго серця. І в моєму уявленні е я могла стати Божою дитиною тільки тоді, коли я буду відповідати певним критеріям Божим, коли буде така, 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 і коли відмовлюсь від певних конкретних речей. От тоді я можу прийти до Бога. І так як я розуміла, що я поки що я не готова з цим боротися, і поки що я не можу сама досягти такого, е, ну, може, колись там пізніше, а поки що я буду жити так, як мені подобається. І потім я поступила в університет. І на другому курсі в двері мою гуртожитку е, постукали. За дверима була дівчинка також з керпусу Християнського студентського руху. Те, що вона мені сказала тоді, на той момент воно було чимось зовсім, зовсім новим для мого, для мого слуху. Вона сказала, що Бог не вимагає зараз від мене досягнення таких от стандартів. Його викуплення вже сталося 2000 років тому. І питання тільки в тому, чи я приймаю цю жертву, чи ні. Чи я приймаю його як свого особистого Спасителя? Тобі це було для мене як переворотом мого світу. Я не розуміла, як так Бог може прийняти мене таку, якщо я ще не, ну, не досягла такого рівня. Дуже багато часу, багато сили ця дівчинка і інші люди з кемпусу взагалі приділяли, вони були ініціативними. Також запрошували на зустрічі, на різні заходи кемпусу, і ну, Бог реально міняв моє серце. Я повірила йому, я е, прийняла його в своє життя як свого Спасителя. І, е, е, чесно, я не уявляю, яким було б моє життя зараз без нього. І е, е, тому я, е, е, я мрію і хочу, і буду служити Богу для того, щоб так само поміняли життя інших студентів, як помінялось моє життя.